Всем привет! С вами Фристон. Сегодня я расскажу, как же зарабатывать деньги в приложении под названием Шахтер. Смотрите, вот это само приложение. Заходим в него. Объясняю, что делать. Смотрите, вверху есть деньги запечатанные. Это их вам всего надо с 500. 500. Вот смотрите, вывод. То есть в Киви кошелек можно заработать от 500 рублей. То есть 500 рублей накопили. Также, смотрите, собираем вот эти камушки всякие разные, ну, то есть все камушки, да. Так, собрали, нажимаем сюда. Смотрите, 15 камушков обменять можно на 15 золотых. Тут на 13 золотых, то есть обменять. Это, вот эти два слитка, они уже, ну, точнее, два бриллианта, они уже идут для денег, которые в самом верху, вот эти самые вверху. Так, сейчас я вам расскажу. Промокод, когда заходите в эту игру, выбираете страну, там высвечивается окно. Там нужно ввести промокод. Ввести промокод. Промокод у меня бонус на английском языке. Просто вводите на английском языке бонус, вам начисляется 100 рублей. Всего же вам нужно накопить 500 рублей. Но это довольно-таки сложное дело. Тут не у всех психика выдержит, простите. Тут нужно как бы... Я 500 рублей накопил за месяц. Ну, я не каждый день играл, ну так, бывало. Также вот смотрите, как мы обменяем на 15 слитков, и тут обменяем на 13 слитков. У нас всего снизу 32 слитка. Эти слитки идут для того, чтобы мы заправляли вот эту штучку. Всего 55. То есть вы просто собираете вот эти камушки, заходите сюда, обмениваете эти камушки на слитки, а слитками уже потом заправляете. Также можно слитки, 10 тысяч слитков обменять всего на 1 рубль. Ну это как-то... Или 1 рубль обменять на 100 слитков. Также я вам напоминаю опять, что бонус мой называется просто бонус. И все. Бонус на английском. И все. И как бы я вам все уже рассказал, в принципе, показал. Также тут вот, видите, камушки, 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 камушки. Попадаются вот такие сундучки. Открывая их, вы смотрите рекламу, вам попадаются вот эти камни. Также попадаются вот эти бриллиантовые штучки. А бриллиантовые штучки, вот это стоит вроде бы 0,1 копейку, а это 0,5 копеек. И иногда попадаются просто сами деньги, там, по рублю, по 2. Ну, в день, как бы, если очень сильно играть, можно 15-20 рублей накопить. Ну, за месяц точно 500 рублей накопите. Или просто могут вот эти два алмазика вот этих, они могут просто попадаться, как вот эти камушки. Все. То есть, берете камни, открываете кейсы, и у вас вот тут сверху должно быть 500, нажимаете вывод, нажимаете получить, потом получить. Видите, у меня меньше 500, так что я не могу получить. Вот. Ну все, я вам рассказал. Не забудьте подписаться на мой канал, поставить этому ролику лайк. Также пишите комментарии, какую, что бы еще можно. Я могу протестировать какую-нибудь игру. Правда ли она приносит деньги или нет. Всем спасибо, всем пока.